Конечно, я надеюсь, что этот вопрос ответят ä, представители бывшей коалиции еще недавно. Я думала, Потому что сего, сегодня, уже, сегодня, сегодня очень <свят> популярно быть в оппозиции. Но хочу напомнить, что два года вы были в коалиции. Ну, по крайней мере, вы года, а многие коллеги и поболее. <свят> сегодня необходимо <свят> принять законы, которые будут стимулировать уплату налогов в стране, где ты производишь продукт. Я один пример приведу в Венгрии. Там решили этот вопрос сходу. Налог на прибыль предприятий 8%. И офшоры больше никому не нужны. Все. Но у нас же нельзя. У нас надо ограбить кого? Того, кто работает. У кого надо забрать деньги? У того, кто платит, то есть у людей. Сегодня вам подняли тарифы майже в два раза. Еще хотят поднимать и далее. І уряди влада це підтримує. Вони це роблять. Нібито це вимагає міжнародний валютний фонд. Це неправда. Тимошенко в свій час отримала 12 мільярдів доларів, і нічого нікому не піднімав. Тобто, треба вміти говорити із міжнародним валютним фондом. Наступне сьогодні мене обурює ставлення президента. Ну я вибачаюсь, Петра Олексійовича Порошенка до того, що відбувається в країні. Савік вот в цьому кріслі, де сьогодні сидить Ксенія. В ночь с... Соня. Соня. Ксения ⁇ это мое настоящее имя, он просто давно да, знаком. Ну, э, Ксения, я Вете, говорю. Видите, сколько не я не знаю. Хорошо, Соня. Нет, Соня. Нет, нет. Э, в ночь с 25 на 26 мая 2014 года. Я тяжело принимая выбор украинцев, которые в первом туре выбрали президентом Порошенко, сказал, у Петра Алексеевича есть исторический шанс. Он пообещал в страну принести мир, и он может стать государственным деятелем и навечно, надолго войти в историю Украины. Или он останется бизнесменом, который использует должность президента для дальнейшего обогащения. Ответьте мне на вопрос. Я сегодня читаю в прессе. Четыре бронированных катера Министерство обороны заказывает на заводе Порошенко Ленинская кузня. У нас что, нет других заводов, которые сегодня простаивают без заказов? которые находятся в Николаеве, в Одессе, которые могут производить подобную продукцию, которую в свое время авианосцы производили. Почему эти предприятия остаются без заказа, а заказы через очень слепые трасты идут на предприятия президента Украины, верховного главнокомандующего? Вы знаете, Савик, я в свое время не верил в эту идею. Я всегда искал причины, почему Порошенко имея реальные возможности, а я знаю, что он имеет реальные возможности, договориться о мирном урегулировании на Донбассе, этого не делает. Я всегда говорил, что он боится ответственности за свое решение выйти из перемирия и начать военные действия с тяжелыми последствиями для Украины. Но мне один человек сказал одну причину, в которой я смеялся, скажу откровенно, а сегодня я задумался. На Донбассе сосредоточено 40% мощностей по производству кондитерских изделий. И они сегодня остановлены, и вместо них строятся заводы Рошена. Сегодня под Киевом строят новый завод Рошена. В это время демонтируют из Мариуполя Рашеновский завод. Я задаю вопрос. Петр Алексеевич, вы что, не верите? Да, давайте фамилию. Мы знаем, какие кондитерские предприятия работали Конти. на Донбассе. Конти и АВК. Это предприятия Бориса Колесникова. Конти да. и АВК. Эти предприятия сегодня исключены из рынка Украины, и мы видим, как наращивают свои мощности э, э, заводы Рошена. Меня это возмущает. Я счит...